почуття что-то тогда тавтология -тав санечка прощай гуцулка ксения да песни поешь изучая украинские песни фольклор непереводимый украинский фольклор да. сложно У -у -у. как оказалось ну, пока такая возможность есть изучайте но почему же нет она может исчезнуть вы считаете Думаю, есть такие варианты. Ну, согласен, согласен, в принципе, почему бы и нет. Могут нас этапировать куда-нибудь в Сибирь, в Китай, все может быть. А вы откуда? В смысле? Я из Москвы. А, ну никто не совершенен, ну что же сделаешь. Все мы не безгрешны. Тут. А при чем? Москва и безгрешна. Так и я об этом абсолютно не чем. Москва и безгрешность совершенно вещи несопоставимы. Я абсолютно с вами согласен. И куда отправить? В какую семью? Кого отправить? Ну, конечно. Конечно. Так сказать, э, сосредо... сосредоточение грешных людей планеты нашей. А вам сколько лет? 96. О, 69. Все время путаю, представляешь? Uh -huh. Старость уже. Деменция. А вам. Мне 47. Вот видишь, как оно сложилось неудачно, да. А, а че уже это? челюсть отпадает. Побреешь, и 30 будет. Ну, будет, будет. Ну это как прокурор с судьей решат. Может, может больше, может меньше. что за подтекст, не понимаю. Какой подтекст? Ну что? Вы же молодой Это человек. Вы же молодой человек. Присягу небось приносили. Конечно. Ну. Да, ну. А у нас такие события происходят, а вы до сих пор Родину не защищаете. Это же ужасно. Призовут, пойду. А кто вас должен призвать? Родина. А в лице кого? Ну там меня пока не нужно. Почему вы считаете? Вы, у вас какая военная учетная специальность? Я юрист военный. Военный юрист вы считаете не нужно? Наверное, вы пытается. сейчас серьезно говорите? Нет потребности пока. Ну да, ну да. Но это вы решили. наверное. Нет, ну, там... Вы, наверное, сейчас, определили, сейчас что... Много, нет сейчас потребности. Сейчас много добровольцев идет. Я вот езжу минут. Инкомата, ага, а вот где а где у нас там, нет. А у нас в Белгороде как-то не стоит очередь из добровольцев. Наверное, они все где-нибудь на дальнем востоке стоят. Вот я езжу тут, ну, есть. конечно, в Москве, понятно. Москве ж по 2 миллиона дают, а в Белгороде нет. Нет, тут делать не в деньгах, наверное. Ну, то ж. А вы юрист, представляете, какая сфера деятельности открывается? Ну, Люди я самовольно я оставившие части. Я же не практикующий юрист. А, вы не работали никогда? Да. Это, конечно, очень печально. А какой вуз юридически заканчивали? МГУ. МГУ? Да. Юридический факультет. А как вы получили специализацию военного юриста? У меня написано военно А, это военно-учетная специальность, я понял. Я вас да. понял. Я думал, у вас из МГУ выпустили. Ну, уж вы правоведение заканчивали, право. Да, ну и, соответственно, но вы практикуете право в гражданской жизни, да? Нет. <laughs> не, но ну оно помогает, конечно, юридическое образование. Но оно все меняется. Во-первых, законы меняются. Что я когда учусь, Законы я понятно, там, что юриспруденция, что в бухгалтерии, это я прекрасно понимаю. Но ну, база-то все, все, база все равно остается. База-то, да, но все равно надо, чтобы хорошим юристом быть, нужно работать. Ну а я не юрис. спорю, конечно. А вы кем работаете? Я предприниматель. У ну, меня как бы, свой бизнес. Могу поинтересоваться, какой? Я делаю автозапчасти. У вас завод, предприятие? Нет, небольшая мастерская по изготовлению изделий из полиуретана. 3D принтер используете? Нет, нет, нет. Заливка, заливка по формам. Ну, это, кстати, тоже на фронте очень нужные вещи, учитывая сегодняшню, да? сегодняшнюю насыщенность. Да, я, я работаю с фронтом, так что не переживайте. Да, я просто с вами беседую, что вы. А вы с каким фронтом ну, работаете? С какой есть сейчас? Ну, у нас бывают разные люди, знаете, вот в Рыльске оказалась целая группа людей, которые все вот эти два с половиной года работали с украинским фронтом, представляете? А в результате, погибло, Нет, я вот а в результате погибло почти батальон пехоты. Я вот с другой стороны. Ну поэтому я и спрашиваю. Нет. С российской стороны. Вы официально поставляете вооруженным силам что-то? Да. По да. государственным заказам, по тендерам? Да. Да. Больших объемов? Нет, пока небольших. Ну, тем не менее. Опыт уже как бы там... Сейчас как раз заказ есть. Ну, понятно. А в и все такое, да? Или вообще все из полиуретана? Я в основном делаю свинблоки, подушки. Ну и вообще на что способную фантазию человека, в принципе, могу сделать. Угу. И предприятие ваше, мастерская тоже в Москве? Да. Так, может, мы там гонса к вам подошлем, может, какие-то связи наладим. Вам для чего? Мне нужно заказ сделать? Давайте сделаем. Ну, мы же не будем в чат рулетки делать заказ. Ну, правда. Право же. Ну, что вы Ну, если говорите? вы захотите, вы найдете меня. А как я вас найду? Ну, я один этим занимаюсь в России. Ну, у вас как-то называется предприятие? Ну, из изделие из полиуретана. Вы единственный в России занимаетесь изделиями из полиуретана, и у вас небольшая да, мастерская. Заказ, да. Как-то не сочетается. Ну да. Эта мастерская должна быть размером примерно э, с город Курск. Ну, не город Курск. А Тут есть на Украине, есть э, тоже такое предприятие, ему 12 лет. Называется Полипро. Вот у них уже тысячи квадратов, уже сколько там, 40 человек сотрудников. Но это 12 лет. Они уже эти Я делают. знаю, что в соседней со мной Харьковской области, в городе Харьков, целый завод занимается подобными вещами. Не, ну завод он может, а, грубо говоря, заниматься из, ну, а, изготовлением полиуретана, но не изделиями. Изделиями, изделиями. Мы до войны с ними вполне себе сотрудничали, а потом ну, же ну, ж война вот эта вот проклятая. Большие заказы, они делают большие заказы. А вы маленькие, а, да? Допустим, Валы, нет, смотрите, я подстраиваюсь, подстраиваюсь под каждого клиента. Угу. Допустим, им нужно сделать, допустим, футировку валов, да? То есть это нанесение Вы металл, помните, да? что я в военкомате работаю? Не употребляйте такие термины. Я не помню, что вы говорили, что вы в военкомате. Ну, вы употребляете термины, значения которых я не понимаю. А, ну хорошо, это, это нанесение, короче, полиуретана, склеивание, это, ну, то есть простые валы. То есть они делают партиями сразу. Угу. А у, ко мне обращаются те, кто не могут найти запчасти, да? Или кому-то нужно доработать да, запчасти. Ну, что вы говорите, что вы один в России занимаетесь? Нету. Ну, я, ну, третий год я занимаюсь, да? Ну, там есть еще ребята, но они занимаются, допустим, только подушками. А я и с занимаюсь. И... Подушками для автомобиля, что ли? Да, не представляете. Ну, что почему не представляю? Представляю, подушка для автомобиля черт, что тут не представляю. Это, это? В Яндексе 200. Вот в апреле был, я смотрел статистику, 260 тысяч э, запросов в Яндекс за один месяц угу. по подушкам. Ну, либо их покупаете, либо ждете два месяца, там я не знаю, какие сроки сейчас. Сроки у нас э, бывают условные, а бывают до 25 лет. В исключительных случаях за военные преступления особо тяжкие могут дать и пожизненные. Это, mm -hmm. Сроки доставки супчасти. А, вы опять-таки, да, видите Это профессиональная деформация Ага да. А вы чем занимаетесь? Вы удивитесь, я работаю юристом В Белгородском городском военкомате Серьезно? И у вас нет работы? Нет, у меня... Ну, у меня же есть работа. Много? Не, ну у меня очередей нет. Вы сказали, что у вас очереди, у меня совсем очередей нет. Нет, я не говорил, что... У меня, у меня как у юриста как раз есть, а вот очередей желающих пойти повоевать я не наблюдаю. Нет? А, я про очереди... Ну, тут не очереди, но люди, я вижу, как бы записываются, приходят. Люди записываются, приходят, потому что думают, что получат с... на... на дурка денег. Кучу. Mm. Ну это правда. Ну там же иногда умирать приходится. Да. Ну, в принципе, -то, если поднапрячься, такие деньги можно зарабатывать. Можно. Вот если я можно. работаю юристом в долгородском городском военкомате, мне не надо идти на войну. Mm. Абсолютно честная работа. Ну вот у меня тоже честная работа. А пошли бы вы на войну, если бы вам пришла повестка или пытались бы уйти от этого решения? Я пошел бы. Пошли бы в Украину воевать, да? Да. Честно, я сходил. Я сходил в втором году, когда объявили мобилизацию. Ну, теперь сижу в военкомате. потому что, ну, теперь просто ходить мне не получается. Теперь он там в углу костыли стоят. вот теперь только так хожу. Я понимаю, но это как бы проблема страны, объективная реальность такая, что. Понимаете, в чем дело? Проблема страны, э, очень странная проблема страны. Это, наверное, первая война э, в условиях нашей страны, которая ведется исключительно за деньги нашим гражданам. Это, наверное, да. первая. Потому что иным чем-то мотивировать э, гражданина пойти на соседнюю землю повоевать, ну, трудно. Ну, разве что дурака какого-нибудь. Ну, весь мир так воюет. Не знаю. Сейчас, не знаю, по крайней мере. Знаю. Ну, а что, нет. Знаете, мы-то мы мы мы, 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 -то, мы -то декларируем, что мы цивилизация отдельная от всего мира. Мы-то декларируем, что у нас какой-то свой особый путь развития. Мы-то пытаемся всему миру рассказать, что мы какие-то э, не такие, как они, и поэтому аргумент весь так мир так есть, воюет. На самом деле. Мы, весь есть, мир как, так мы воюет. рассказать, но мы такие есть. Ну, я же... Если воевать, то воевать надо, ну, uh -huh. с сопутствующими проблемами, как говорится, ну, со так ухерба, Как можно как объяс... и... оправдывать? Э, Первую в нашей истории войну за деньги тем, что весь мир так воюет. Мы же не весь мир. Мы же э, загадочная русская, понимаешь, душа же, же. Хотя на самом деле я не русский. Этнический. Ну, я россиянин. Да, я россиянин, будет, но, знаете, но ну, не, этнически я не русский. Русским можно быть в голове. Ну, я и в голове не русский. я Этнически я принадлежу к другому народу против которого мы воюем. Ну-ка, ну-ка, это какой народ такой? Украинский? Нет, нет таких. Есть руки. Ну вот нет. я говорю, и Путин сказал, что нет украинского нет. народа. Но нет. я же, нет. понимаешь, Никогда в чем дело? Нет. Но я же есть. Нет. Вот. Ну, и, Путин, и Путин так сказал, что нет украинского. Вы родились в Советском Союзе. Так я же не И совет... у вас, и у вас ну, стоит. Подожди. Нет. Ну, родился я в Советском Союзе. Так это... тогда я, по твоей логике, должен быть советским. Не русским, а советским. Но ну, я не советский, я украинец. Понимаешь, в чем дело? Ну, а ну, русский это mm -hmm. Русский Русские это тождественно советские. Ну, то есть, ты хочешь сказать, что все люди, живущие в России, это не русские люди, а советские? Ну это попахивает уже идиотизмом? Я родился в Советском Союзе. Так ты советский? Советский, и русский. Нет, так ты, ты либо советский, либо русский. Ну как-то не бывает так. Скажи а мне. Скажи, скажи мне что-нибудь на советском языке. Я с вами разговариваю на этом. Это языке. русский язык. Я понимаю русский, но ну, он был в Народ Союзе. существует тогда, когда существуют определенные критерии. Мова, язык, язык. Language, история, культура. Так, история. Не, не, мы сейчас скатимся в то, что начнем ну. перечислять. Что, ну, я что, просто что есть какие-то критерии Должны быть деятели, да. А быть тут деятели? А это... Народ это культура. Культура, язык, и, э... ну, и какая-то история. Все. Почему тут деятели? Как сами говорили, украинцы это суржик, украинский язык. Там ну, учебник. не знаю, как это суржик. Польского, ну. белорусского там, Ну там? это обычный славянский язык, они, конечно, взаимопересекаются, безусловно. Ну и все, что. что ж, все. Вы считаете, что вы не русский? Нет, я украинец Малорос тогда. Не малорос, Ты я украинец. украинец. У меня, нет, в, нет па у меня в, в паспорте церковь. советском было написано украинец. Знаешь, в советском. У меня не было написано советский. А, у меня не принципе... было написано русский. С -с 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 у меня написано «с -с -с -р. С -с -р. украинец. Ну, национальность в паспорте это значилась. Ты просто об этом, может, не знаешь? Да, раньше писали. Да, и у меня там было написано украинец, и в свидетельство о рождении у мне написано мама украинка, папа украинец. Mm -hmm. Ну как это меня нет? Потому Я что, есть. Укра... Ты, потому ты потому знаешь, что, твои слова попагивают, ну каким-то фашизмом, и все больше и больше как бы настраивают меня на то, чтобы не работать в военкомате юристом больше. Мне mm -hmm. ну, нравится мне это. Что же вы мне, мне сделать из меня человека второго сорта? Я что тупее, чем ты? Нет. хочу не делает вас сорта. -за забывайте прошлое свое и все. Почему я должен забывать свое прошлое? Мое прошлое ⁇ это мои украинские это корни. Русские, все земли. Мои... Это русские, все земли. Какие земли, земли русские? А Аляска. Какие? Что а, Аляска. Пойди, расскажи а жителям Аляски, что они русские. А вы что захватили, что ли, Украину? Причем тут захватили? Ну а как она приобретается, земля то Я не пойму. А может, Украину захватили? Мы там сколько людей Нет, положили. Украина, Я это, это Малороссия, это часть России. С чего вдруг? С того историю. Это можно. часть Российской империи. Да, ну, Российская империя умерла Киев, в 1917 мать, году. Это городов, да? Мать а. это украинское слово маты. Имеется по-русски это переводится как иметь. Киев имеет города русские. Ну, на, на русский язык это так переводится. Киев – маты городов русских. Киев имеет русские города. То есть, Киев – это центр всего, э, ну, что руководит Россией. Хорошо, какие-нибудь были украинские, нет? Так их русских не было. Почему? Ну, как, потому, потому что они все были норвежские и все такие разные, шведские. Не было шведских никогда. Ну, Рюриковичи, это же не русские. Скандинавы, кто там, они викинги. Они же не русские. А Екатерина, она русская. А Елизавета, она русская. А Петр Алексеевич, не Порошенко, который, а который Романов, он русский. Ну, украинцы сейчас еще одни евреи. Да, причем тут Украина. Я тебе говорю, что нельзя так судить. Ты не можешь мне сказать, что я не украинец. Понимаешь? Потому что мы с тобой два гражданина России. Ты можешь быть как русским, так и, э, ну не знаю, бурятом, таджиком. Считайте, считайте, знаете, сейчас модно стало считать себя кем хочешь, хочет, кем хотите. Да почему тут считайте. считайте. Ты говоришь, что украинцев не существует. Меня это оскорбляет. Я гражданин России, но я вы, украинец. Знаете, если я вот сделаю генетический тест, да, mm -hmm. и у нас и вы сделаете генетический тест. Mm -hmm. Я не думаю, что мы из каких-то других земель пришли, а, не из Африки, там не это. У нас будет все практически одинаковое. А ты что, фашист? Понимаете? При чем тут генетика? Ты что, фашист? Что же, что за фашист? Ну, потому, потому что слово. Гитлер э, занимался. Э, а вы уже разб... Потому этому, что, что Гитлер занимался разделением людей по генетическим признакам. А я говорю о культурных, языковых, исторических. А ты а все погибаешь. Какая культура на Украине? Какая культура? Ну например, ну, например, в украинском языке, как я выяснил буквально недавно, к моему дичайшему удивлению и радости, между прочим, в украинском языке слов как минимум вдвое больше, чем в русском. Это, во-первых. Во-вторых, да. в ЮНЕСКО зарегистрировано более 150 тысяч. Давайте Украинских посмотрим. Народных смотрите. Песен, а русских, ну, смотрите, три. смотрите. Любое слово, да, любое <соцентрическая> слово <соцентрическая> на русском, да. <пускат> да. Повторите мне на украинском. Почему? Если Зачем? Хорошо, я, подождите, я ж живу в Белгороде. <говорит> Меня пытаются русифицировать всю мою жизнь. С чего ты взял, что я хорошо владею украинским языком? Почему языковами? богаче? Почему богаче? Давайте. Потому что в словаре любом слове я вам одно могу слово просклонять и в существительном, и в прилагательном на украинском вы его два значения сделаете и все максимум. Скажи мне, как в английском зеленый зеленый. Скажи мне, как по русски будет слово горизонт. Это русское слово? Горизонт. Нет, это греческое слово. Ну и все. Ну скажи, как горизонт по-русски. По-русски. Горизонт. Хорошо, даль. Даль это даль, а горизонт как? Ну, вы значение самого, самого горизонт уже. Понятно. Ну, понятно. Так вот, в украинском языке я не могу тебе назвать все эти слова, потому что я же говорю, я, так, я твой согражданин, и я не очень хорошо владею украинским языком. Сколько у вас Ну, тысяч да слушай, слов на почему украинцев? у нас? Да, я закончу, ну, а сколько, не, не, перебивай меня. Не, ну, я же еще раз говорю, я русифицированный, но я украинец. Так вот, в русском языке нет слова, обозначающего горизонт, оно заимствованное. Оно заимствовано. Родного, аутентичного нет. А в украинском их 12. Я не смогу тебе их назвать. Не смогу. Врать не стану. Но их 12. Ну, ведь, знаете, как... А слов, а ты спросил, сколько слов в словарях украинского языка, в самом скромном словаре украинского языка, который сдавался еще во времена Советского Союза, было минимум в толковых словарях 260 тысяч слов. В самом большом словаре русского языка 160 тысяч слов. Вот такая вот разница. А ты говоришь, нет, украинцев есть. Я это обязательно загуглю. Обязательно нет. Конечно, конечно. Я не призываю верить мне на слово. Я тебе больше того. Я настаиваю, чтобы ты запомнил и загуглил. Так это я тебе минимальные цифры называю. Некоторые представители ЮНЕСКО заявляют, что в. В старых-то слов, сколько у нас? Ой! Так они все из Украины, эти старые слова что откуда? Ну смотри. Откуда украина то ну, ну, Откуда вот Украина? Земельная земель Украин... всех вселенной. Земель украинских. <свят> Я же не говорю, что Украина была. Просто от того народа, ну, который жил на этих землях. И они не назывались ну, украинцами В 19 веке, в 19 веке, перепись населения было. Там татары были, греки были, русские русских были. Русских не было. <свят> <свят> да вы что? великороссы были. Ну хорошо, великоросы. А, то есть, ну, а русских-то ну, не было? И русские были Не там. было. И русские были. Не Конечно, было. не было. Не было, были Откуда веригаросы? только язык То берется? Да, когда тебя устра... Две трети населения разговаривают по-русски. Ну ничего, Откуда... ничего удивительного. Я же не говорю, что язык Откуда? плохой. Ну, подожди, я же не говорю, что плохой язык. Язык не Нет, вам понравился язык, вы на нем разговариваете. Почему понравился? Не мне его навязали. Да? Конечно, я в школе учился на нем, я в институте на нем учился. Мне не было варианта учиться на своем родном языке. У нас нет ни одного украинского высшего учебного заведения в стране. Очень интересно, а мне доказали. Что, что, это, что это не Украина? Что? Ну я же в России живу. Ну, конечно, это не Украина. Но мы же от Украины требовали, чтобы там были русские школы. Зачем? Чтобы русифицировать их. Нет. Что потому, что там полно русских. А в России полно украинцев. Почему нет, да. Почему нет украинских школ? Не запрещает никто на украинском. Так и в Украине никто не запрещает на русском разговаривать. Да, да, что? Да ничего. Запрещают. А все на русском все равно общаются. Почему? Так если запрещают, если запрещают язык. почему они общаются на нем? Потому что мы их русифицировали. Тебе не, не приходит это в голову? Нет. Ты, я, наши предки. В Советском Союзе много ли было высших учебных заведений, на котором можно было э, учиться на каком-нибудь языке, кроме русского? Их не было. Потому что это. А, потому, потому что, что это имперская народ, политика. Э, москвы это. Не да, аналитика, а политика. Русский народ, да, является образующим народом. Это кто так решил? Ну, это кто так решил? Это шовинизм, дорогой мой. Это потому что Россия. Так это шовинизм. Это не шовинизм. Когда Чисто 8% виде. русских Даже Ленин считают... об этом писал. Вот видишь, как оно. А ты говоришь, украинцев нет. А даже рядом с тобой живут украинцы. Я же не против России. Я против того, чтобы в России жили такие шовинисты, как ты. Понимаешь? Вот против этого. А, как я, уже претензии ко мне есть. Ну, конечно, да? я не лично тебя имею в виду. Я имею в виду лично такое отношение к другим народам, как у тебя. Русский язык выше всех. Русский народ выше а всех. А я сказал, что он выше всех. Ну, конечно, я только это от тебя я слышу. Не надо передергивать. Я правду говорю, какое передергивание? Я про фашизм ничего не говорил, прав вы... Конечно, не говорил, потому что ты его просто пропагандируешь. Так же точно, как э, это делал в свое время э, Геббельс. Ты просто идешь по его стопам. Вот это что заносит у вас периодически, а? Вроде русский человек и все равно это заносит. Я тебе еще раз говорю: я украинец, проживающий в России. Это не одно и то же. Я не русский человек. А когда ты меня называешь русским, зачем? Я гражданин России. Или у нас э, Россия только для русских? Ну, скоро будет. А, ну так это и есть фашизм в чистом виде. Э, образцовый. Раз вы не умеете вести себя, а, значит я не по себя, где. Я с тобой себя веду вполне. Э, толерантно, вы адекватно. то, что я не говорил. Так вы утверждаете тезисы, туда, куда которые... Куда я не имел в виду. Да, понятное дело, понятно. Ты сейчас в отказ ну, пойдешь, вам хочется, придется что... тумбочку колоть. Да. Тумбочку придется колоть. Ты только что заявлял, что русский язык главный, что русский народ главный, и что вы все станете русскими, а теперь говоришь, что ты этого не говорил. Так не выйдет, братец, не выйдет. Давай, ну... набережные члены иди пососи, и все будет хорошо. надоело ты мне. Ой, який, а? Бачили? Так, друзі, хто зараз ще на е, каналі, який в нас 100 тоне? 44 людини. Брати і сестри. Зараз буду читати. Але Борис, лучший переговорщик СУ. Андрій Шишкін, Валерій Іванов, Андрюха А. Пане блогер Сергій Г.Л. Ну, добре, не шовінізм, фашизм. Друзі, Андрюха, всі 44. Я зараз залишаю посилання декілька раз на каналі, який тоне, а він тоне, він помре. Переходимо за ним і продовжуємо е, на нашому. Новому флагмані, будь ласка. Бо зараз я дивлюсь на каналі, який тоне більше переглядів, ніж на новому флагмані. А нам треба підтримати новий флагман, нам треба його розвивати. Нам треба допомагати нашим воякам. Нам треба це робити. Це буде складно найближчими днями, місяцями, навіть. Тому що будь-яка е партнерська програма закрита, і до 4 листопада вона працювати не буде. Тому треба просунути наш новий флагман, наш новий е, рупор, і підтримувати його, і підтримувати е, наші збори. Перш за все, який в нас сьогодні є, це наступу для ЄГИ, для хлопців е, на півночі Харківської області. Ви його бачите в QR-коді і в е, посиланнях і в описі навіть. Ну і вже як другорядне, але не менш важливе за часів, коли в нас все гепнули е, ці негідники, у нас нема зараз ніякого, ніякої іншої можливості підтримувати канал, ніж ваша допомога. Ніякої іншої нема.